День. А вы тут живете? Вы журналист. Которая висит и тазики. Мне надо жилье. У меня мои девять, девять внуков. Сынины, вот его и дочки не по два. Нас всего 15, человек 16. Нам надо жилье. Пока нам туда, туда, пока у Славинский, и убили, вчера убили много таких народ как нас, нас Руба, перестреляли. И вот это там началась вот эта война. И мы перебрали всю нашу кию где наша мать родина. Ой, мне а уже нет. Вот, из 25 числа обещают. Из мая, и с да? мая, да? И мая, вот, и с мая, выборы, да, 25? Выборы, да. да, когда были выборы, это как раз на поезд ехало. Так вы здесь 25 мая живете? Да, с 25 мая. Вот теперь что делать? А где вы хотите жить? Здесь, в Киеве, хотите? На краю где-то, да. На... Можно в деревню жить. У столицу не придут воевать или эти бомбы кидать. Дети в данный момент голодные. Голодные, да? Нужно да. кушать Вот не мастер да, Сколько ему лет? Ему два годика. Два годика? Да. Он нигде в садик не ходит, ну, да? Мы, Май? Где а где как его зовут? Туда. Янек. Янек? Да. В может быть его на три месяца. Из чего Сумки просто? То, что живет в да, санатории. Он да, умеет наговаривать. Да, Помните, когда мы были маленькими? Ага. Ви кажете, по телебаченню побачили, що тут люди і вирішили допомогти. Да, да. мені, мені було страшно чути, як дитинка каже. Навірно, мою мою бабусю там вже вбили. От. Мені просто було страшно. От. Я думаю, ну не можна людей залишати. не можна, не можна залишати людей. 25. Ну то чим могла спомогла. А, а моя сусідка по мене побачила, то сказала, що теж щось забере. От то ми завтра з неможемо з нею приїхати. Ну чи завтра, чи а чим допомагаєте людям? Ну я от білизну принесла, там кофточки, казанок привезла з посудки, немножко, ложки, черпачок і казанок, щоб щось варити. Та грошима, А тепер буду гуляти відпочивати віддихати і радуватися. Бо що я хоч трошки допомогла людям. Ну і люди, лки-палки, їхали. Вони циганський, циганський табор, циганський табор, да? циганський табор, вони люди, як кажуть, кочевники. Ну кочують йолки-палки, як, як у Ну, квартири нету. Нічого нету. нету. Приїхали, відбіхали. Посидять до зими і виїдуть в інше місто. А пане Валерію, отже, про е, цих переселенців зі Слов'янська, ромської національності. Наскільки ці люди зареєстровані, не зареєстровані, поставлені на якийсь облік, що з ними далі плануєте робити? Куди їх переселяти? І взагалі, от, е, а так може й багато ромів сказати, що ми звідкись переселилися і нам потрібно житло. Я зрозумів ваш питання. Значить, е, в той день, коли вони приїхали в Київ зі Слов'янська. Представители э, той группы людей, которая прибыла в парк Победы и разместилась там, были в нашем центре. Через э, Днепровскую администрацию они были сюда направлены с документами. Все люди были зарегистрированы, на кого были представлены документы. Э, основные требования, которые они выдвинули в первое, это поселение. Причем не в сельской местности, а именно в городе, то бишь э, на территории непосредственно Киева. Э, и также питание плюс теплая одежда. Вся суть в том, что наш центр не занимается обеспечением непосредственно питанием и теплыми вещами. Это в основном у нас волонтерские организации. Наша задача центра, по названию даже своему, это координационная. То есть принять, зарегистрировать, выдать справку о том, что человек зарегистрирован, и направить его в дальнейшие движения, то есть по районам.